одно яйцо, растительное масло, молоко, разрыхлитель теста или пищевая сода. И шоколад, и ваниль. Все пересчитанные ингредиенты смешиваем в миске венчиком. Это какое-то не тесто, а тюрберда. Чтобы не прилипло, нам нужно намазать формочки маслом. И кладем нашу тесто по формочке. Должно быть половина формочки. Теперь делаем посыпку из шоколада. А можно еще в конце съесть шоколад. Что? Ставим в микроволновку на 3 минуты. Там шоколад, я его не видно. О, один уже надулся. Второй. Один сейчас идет. Готовится. Вкуснятища. Вкуснятища, вкуснятища, вкуснятища. 3 минуты, наши кексы готовы. Кексик. Наши кексы за 3 минуты.